По поводу тарифов, мы требуем мораторий на повышение тарифов. Мы там обратились с тем, чтобы пошла индексация пенсий, пошла индексация зарплат. Мы сегодня говорим о том, что невозможно даже за счет субсидий, которые не попадают практически в руки людей, они попадают сразу тем, кому задолжали люди улучшить финансовые ситуации семей и людей. Я думаю, что это очень важное обращение. И я вам скажу, что это очень хорошо, что вы видели нас. Четыре фракции вместе отреагировали одинаково. Это говорит, что наша вот здесь коалиция понимает свое значение как бы для людей. Могу сказать, что вот мои избиратели в Никополе получили дополнительное средство на то, чтобы перейти на автономное питание и не зависеть от того, как они снабжаются теплом. Я думаю, что каждый депутат может сказать, что то, что он хотел, ему выполнили. Все. Спасибо большое.